Так, там вдалеке видно, дождь льет конкретно. Здесь туман спустился, прям уже такой отчетливый. И вон там затянула вершину. Пока что еще сижу, пережидаю. Здесь в домике все по-серьезному. Дрова. По округе походил. Дров нашел. Так что даже можно костер сделать. Но мы здесь ненадолго, поэтому нет смысла разводить, чтобы потом затушивать. А так идея прикольная. Домик, дрова, костер. В общем, соорудил костер возле домика своего. Че, пожгем немного? Так, ну вот костерчик все-таки развелся. Как пещерные люди, вот наша пещера, наш очаг. И сразу стало тепло, потому что воздух был прохладным, дождь перестал. Вот с такими видами кайфуем. Вот так сидим возле костерчика. Даже скамейка нашлась. Правда, нечего приготовить, но сама романтика костра очень классно. Все. Так, все. Пикник приходит к завершению. Потушим костер, как и полагается, водой. Хотя он и в горах. Тут нечему гореть. Но порядок есть порядок. Все, сейчас собираемся и выдвигаемся домой.